Устал от одних и тех же игр? Друзья играют в новинки, а у тебя нет на них денег? В моем магазине ты можешь купить свои любимые игры по самым низким ценам. CSGO всего за 89 рублей, а GTA 5 и Overwatch за 149, а также Platinum Random Keys, в котором тебе может выпасть игра стоимостью до 2000 рублей. Большие скидки ждут, заходи и покупай. Ссылка на магазин в описании под видео. Наберем 2000 лайков для новой страшилки. Чем больше лайков, тем лучше. Было около полуночи. Парень по имени Дима сидел за компьютером и уже собирался идти спать, как вдруг за окном раздался омерзительно громкий скрип. Это были детские качели через дорогу. Уже 2 недели, как они скрипели каждую ночь. Дима иногда задумывался, кто же в такую пору там качается. Там качели для совсем маленьких. Взрослый человек в такую и не сядет, ноги девать некуда. Неужели кто-то в полночь водит ребенка поиграть? Ну хорошо, может быть, человек занятой и хочет уделить внимание своему ребенку. Ну на 5 минут, ну на 10, но это ведь по полночи продолжается иногда. Вдруг Дима услышал, как этажом выше открылось окно. Это был его сосед. Уважаемые! Вы там чем скрипите? Вы там что, анусами своими скрипите, что ли? Так я вам сейчас помогу их смазать паяльником. Поздно уже, кыш отсюда, спать ложитесь. Скрип прекратился, но через некоторое время возобновился и стал каким-то уж совсем мерзким и назойливым. Диме даже показалось, что он слышит в нем истерический смех. Сверху хлопнула входная дверь. Послышались громкие шаги по лестнице. Видимо, сосед решил лично разобраться. Не понравилось такое отношение. А Дима же решил пойти спать. Да и скрип к тому времени уже прекратился. Утром соседа нашли на тех самых качелях. Его лицо было искажено гримасой ужаса. Официально, по заключению врача, сосед умер от остановки сердца. Но что его там напугало до смерти, остается загадкой. Если вам понравилась история, то ставьте лайки и подписывайтесь на канал дядюшки. И не забывайте, страх – самое древнее и сильное из человеческих чувств. А самый древний и самый сильный страх – страх неведомого. Сладких снов.